Чачекаты украинцам украинцем реформ вид сегодняшней политической элиты. Я вообще не представляю, как от сегодняшней политической элиты можно чего-то ждать в принципе. Сегодня, вчера, когда угодно. Эти люди себя дискредитировали много-много лет назад. И поэтому феерическая наивность тех, кто от них вообще в принципе чего-то ждал и ждет, меня просто умиляет. Какие для этого есть основания? Когда-нибудь эти люди хоть что-то полезное сделали для общества? Нет, никогда и ничего. До чего приведет блокада Донбассу, яку сегодня организовала влада? Сегодняшняя блокада Донбасса может привести только к набиванию карманов тех, кто ее организовал, а также к дальнейшему разжиганию взаимной ненависти двух частей одного украинского народа. Собственно говоря, для чего вся эта блокада и затеивалась. Деньги и только деньги лежат в основе любых властно-распорядительных решений, как прошлой, так и нынешней власти. Ничего, кроме денег, этих людей не интересовало никогда, никогда, никогда. Какие ваши прогнозы, что до подальшей доли Донбасса? Да, самом деле судьба Донбасса зависит никоим образом не от жителей Донбасса, не даже от элит в Киеве, в ЛНР и в ДНР. Это все зависит исключительно от внешних игроков. Как они порешают, так оно и будет. Посмотрите, какая абсурдная ситуация. Донбасс заявляет, что готов провести местные выборы по законам Украины, но это почему-то упорно не нравится США. С чего бы это? Неужели США не ходят, чтобы там наконец-то появилась легитимная власть, которой бы можно было разговаривать, которая бы стала бы субъектом переговоров? Что именно им не нравится? То есть когда США крушат нам государственность, Совершают государственный переворот, приводят к власти каких-то ублюдков и отморозков, и потом все это легитимизируется всеобщими выборами, то все прекрасно, все хорошо, новая власть, все чудесно. А когда Восток хочет сделать то же самое, да еще и по законам Украины, это почему-то не нравится США. Нет ли здесь какого подвоха и секрета? Вот что странно. Чи повинен Петро Порошенко вести прямой диалог с ДНР и ЛНР? Петр Порошенко давно и беспрерывно сидит с ними за одним столом, обсуждая совместные гешефты. Но ну, правда его избиратели об этом не знают. Я лично видела по всему Востоку конфетки, фабрики Рошен, Липецкой, все хорошо, все торгуется, бизнес идет. То есть у Петра Алексеевича нет никаких проблем. То есть если бы у него были какие-то реальные конфликты с руководством ЛНР, ДНР, поверьте, ни одной конфетки производства липецкой фабрики и не только липецкой, а любой другой на территории ЛНР и ДНР не продавалась бы. А значит, у Петра Алексеевича все чудесно в плане коммерческих переговоров с руководством ЛНР и ДНР. Можете в этом даже не сомневаться. Кому выгодно затягивание войсковых действий на Донбассе? Затягивание военных действий на Донбассе выгодно тем, кто наживается на военных действиях на Донбассе. Вы хоть представляете, сколько можно списать боекомплектов, формы, рюкзачков по 3000 гривен для Нацгвардии и всего остального? Вы хоть представляете, сколько денег можно снять на блокпостах? Теми, кто контролирует эти блокпосты. Вы хоть представляете, сколько денег можно собрать с наивных и доверчивых, работая с волонтером. Вот пока эти люди наживаются на этой войне, она никогда не прекратится. Этих людей все устраивает, и у них хватает ресурса, чтобы продолжать пропагандистскую истерию о том, что мы якобы воюем с какой-то там Россией. Хотя с этой Россией идут торги. Не денонсирован договор о дружбе и сотрудничестве, послы не отозваны у нас. Самый высокий уровень депоплошений чрезвычайных и полномочных послов. Продается электроэнергия в федеральный округ Крым и все такое прочее. И при этом те, кто наживается на войне, упорно впаривают населению, что Россия агрессор и мы с ней воюем. На самом деле воюют олигархи за свои интересы со стороны России воюют разнообразные контрактники, которые пытаются военным путем достигнуть каких-то своих целей в переговорах с нашими олигархами. И все себя чувствуют прекрасно, все зарабатывают достаточно и на военторге, и на чем угодно. Сепаратисты мне рассказывали, что никто не продает им такое количество оружия, как родная украинская киевская власть. Что вы можете сказать про проект измен до Конституции Украины, который представил Петро Порошенко? Конституцию вообще не имеет никакого смысла изменять, до тех пор, пока не внесены изменения в весь комплекс того, что называется гражданскими правоотношениями, то есть это и гражданский кодекс, и все нормативные акты, которые с ним напрямую связаны. До того, как внесены изменения в законодательство о местном самоуправлении, Конституция ⁇ это вишенка на тортике, это последний слой, в котором расписано, как принимать легитимное коллективное решение на самом высоком уровне. А если в стране нет никаких алгоритмов принятия легитимных коллективных решений ни на низовом уровне простых людей между собой, ни на уровне территориальных общин, как можно прописать что-то в Конституцию? Поэтому, что бы ни писалось в Конституцию, это пишется исключительно под сиюминутные потребности тех, кто ныне при власти. Сейчас это хочет Порошенко. Весь смысл еще большая централизация с одновременным навешиванием всех собак и ответственности на местное общество. Ну и, разумеется, навешивание лапши на уши людям с помощью всяких там префектов, уездов и всего прочего переименования ныне существующих единиц административно-территориального деления. То есть это никакая не конституционная реформа, это просто обман людей с целью здесь и сейчас сконцентрировать в своих руках максимально возможное количество властно-распорядительных полномочий со стороны президента. Уход шикаты від які пришли в уряд. Никаким образом, люди, которые понятия не имеют, как вообще движутся шестеренки в административном аппарате нашей страны, которые понятия не имеют, что такое государственный механизм Украины, які даже языка толком не знают, никогда эти люди не смогут ничего сделать в стране, даже если очень сильно захотят. Поэтому все эти люди это ширма, для того, чтобы все те же, кто и раньше наживался на разграблении страны, продолжали делать то же самое. Но у народа была красивая картинка: вот мы позвали варягом сейчас и варяги нас разрулят. То есть все это ширма, в том числе и замечательный Саакашвили, который пока что был использован исключительно для того, чтобы отжать контроль за всей авиационной сферой у людей Коломойского и отдать людям Порошенко. Больше пока, собственно говоря, Саакашвили ничего-то и не сделал. И не собирается, и думаю, что и не мог бы, даже если бы очень-очень захотел. Нету таких полномочий у так называемого губернатора. Зараз в Украине проходит шоста хвиля мобилизации. Чи будет она останнюю? Я, честно говоря, не верю, что последняя, потому что люди, которые наживаются на войне, уже привыкли грести деньги лопатой посылать в котлы невероятное количество безневинных людей. А поскольку количество желающих пойти и умереть за конфетки Рошен существенно сократилось, то шестая волна мобилизации характеризуется тем, что людей ловят на улицах, студентам не выдают дипломы, пока они не получат повестки и так далее и тому подобное. Добровольцев практически нету до тех пор, пока люди, которые сидят на военных бюджетах, безнаказанно могут убивать призывников в неограниченных количествах и ничего им за это не будет, они, конечно, будут пытаться поймать на улицах всех и отправить в котлы и списать на них невероятное количество денег. Уряд каже про безвизовый режим с ЕС и перспективу членства в ЕС. Это реальность или популизм? Когда Остап Бендер рассказывал о том, что в Нью-Васюках будет мировая столица шахмат, вроде как все зрители понимали, что это чушь и ложь. А когда примерно то же самое рассказывает, например, Арсений Петрович Ясенюк, то ему почему-то верят. Хотя у Остапа Бендера было значительно больше оснований утверждать о том, что у него сяки хотя бы теоретически смогут стать мировой столицей шахмат. Потому что никаких перспектив для Украины, для вступления в ЕС нет и быть не может в ближайшие 100-500 лет государственный переворот откинул страну на много-много лет назад. Даже Саакашвили сказал, что если вот мы при, прекратим падение экономики, то лет через 20 мы будем жить, как при Януковиче. О каких вообще безвизовых режимах можно говорить? Разве что в том аспекте, что у людей совсем не будет денег даже на визы, и их просто перестанут выдавать, потому что не будет на них спроса, никто будет не в состоянии просто даже финансово уехать в Европу. Что будет с курсом доллара? Поскольку в предыдущую волну прыжков курса людей банально ограбили, заставив их под воздействием паники скупить валютную наличность, должно пройти некоторое время, чтобы люди скинули эту валютную наличность. Как говорится в Старой Шутке, в Украине есть три степени бедности: денег нет совсем, денег нет вообще абсолютно, и пора менять доллары. Так вот, сейчас пока еще люди продают долларов больше, чем покупают. Это значит, что они накупили валюты на пике скачков курса, а теперь вынуждены на что-то жить, а других средств у них нет. Так вот, как только объем продаваемой и покупаемой валюты сравняется, я думаю, что Гунтарево, товарищи, опять поиграют с курсом и еще раз разорят и так уже разоренный народ. Чому уряд практично не дбає про переселенців с Крыму и Донбассу. А зачем правительству инвестировать средства в каких-то людей, которые даже заступиться за себя не могут? Единственная цель этого правительства и всех, кто кормится около правительства, это заработать деньги лично для себя. Так зачем им тратить деньги на переселенцев, если эти деньги можно банально украсть? А всякие там, веселые истории о том, как кому-то помогли каким-то переселенцам, можно просто показать по телевизору. А то, что помогли одному переселенцу из 100 тысяч, это ж зрители наших центральных каналов доискиваться не будут. Они будут уверены, что да, правительство помогает. А переселенцы, которым никто не помогает, они же не имеют доступа к Шустеру и не могут рассказать, как им плохо живется и как им никто не помогает. Вот так и живем.